Здравствуйте, ребята! Сегодня вместе с вами Нургуль Муратовна. Как ваши дела, мои умники и умницы? Сегодня у нас занятие «Основы грамоты». Здравствуй, яркое солнце! Здравствуй, ясное небо! Здравствуй, дорогая земля! Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, ребята! Мы будем букву изучать, будем очень много знать. Белка, булка, барабан. И стучится в двери к нам. И кто же стучится в наш дверь? Давайте откроем и посмотрим. Ого! Это звук «Б». Ребята, это звук «Б». А в словах он звучит «Б». Так его будем запоминать «Б». Звук «Б» согласный. При произношении звука «Б» у нас во рту происходит препятствие. А какие слова вы знаете на звук «Б»? Например, банан, бабочка, бабушка, белка, бегемот, барабан, бусы. А знаете вы, ребята, звук «Б» может встречаться в начале слова батон, банан и в середине слова верблюд, арбуз и в конце слова дуб, зуб. А теперь молодцы, ребята. Давайте вместе с вами сделаем звуковой анализ на слово «белка». Белка. Слово «белка» 2 слога и 5 звуков. Звук «Б» мягкий согласный, звук «Е» гласный, звук «Л» согласный, звук «К» согласный, звук «А» гласный. Мы сегодня с вами познакомились со звуком «Б». Пришло время попрощаться, ребята. До новых встреч!